даже какие-то появились насчет нашего района в нашем городе, какие-то интересные. Интересно про сайт было посмотреть, прям вот очень хочу когда-нибудь увидеть сайт Заржинская, сколько денег получает, сколько тратит. Вот посмотрю сериал. Спасибо. Ну, Присоединились. Уже сказано. Еще понравилось открытость диалога. Понравилось, что у нас мало. В смысле, что Получилось общение. И тут у нас было человек 300, уже такого не получилось То есть в вот этом есть положительная часть, что маленькая аудитория собирается. Ну, в дальнейшем хотелось бы лучше открывать тему опыта работы с ромадами. Вот ваш опыт, и как его можно? Может другой опыт, Их, это же десятки других опытов, как можно организовать громады, объединения. То есть нам надо объединяться. Людям. Ну, мне понравилась информационная составляющая по расходах бюджета городского района. Значит, ну, хотелось бы еще, что для нас сейчас самое главное, это работа с населением и воспитание его. Да? Потому что население наше, как ну, в тихом положении. Основная масса населения – это Спасибо. Все понравилось. Было много информации, что хорошо такая, конечно. Сайт интересный. Ну и информационные запросы послушала. Спасибо, что поделились опытом, что вдохновили. Я думаю, что информацию, когда переварим, будет какой-то такой посыл действовать. Это что-то могли попробовать, что-то в действии. Мы ну, почитаем, будет делать. Главный критик. Да, я не был готов. Я не был готов к такой встрече. Естественно, у меня от этого осадок. Самое главное, Сергей, вы мне очень мне понравились. Вот это самое, понравились ваши энергии, вашими мыслями, вашими идеями, вашей работой. Вот это мне ближе, это мне приятно, это вселяет некоторую надежду. Надежды у меня очень мало. За вашу откровенность, вот за это спасибо. И особенно вот это программное обеспечение, как работать должна. Ну, конечно, что я хочу? Вот это понятие частного и общего. Почему я нахожусь в миноре? Потому что частное, о котором мы сейчас говорили, в моем представлении, но мало будет, вернее, много затрат энергии надо потратить, если на общем наша власть не сделает то, что сейчас необходимо и актуально. О чем мы, кстати, и начали говорить. Актуальности власти нет в решении вопрос насущных. Она делает непонятно что, она мне чужая. Понимаете? В вот общем, я хочу видеть изменений проукраинские а не то что извините как я сказал преступна ли эта власть задает этот вопрос понимаете вот риторически каждый стоит но я хочу вас видеть еще спасибо, <связать> спасибо. <связать> ну я, я, я Сергей уже слышал не первый раз мне все Нравится, его подход его работа я считаю что что вот создание вот таких вот программ когда люди в доступной им форме могут видеть и понять из чего допустим состоит бюджет это, это очень хорошо я думаю что что наши наше будущее, оно в электронном правительстве, когда каждый человек в легкой доступной форме сможет получать ту же самую услугу. Это, это очень хорошо. У меня есть к вам вопросы. Я надеюсь, вы мне поможете, потому что я собираюсь изучить вопрос создания домовых комитетов по СББ. Я думаю, что с этим придется столкнуться нашим людям в, в ближайшем будущем. Спасибо за за ваши лекции, за то, что вы тратите на нас время, обучаете. Понравилось все, замечание. Ой, Спасибо. Спасибо большое вам. Понравилось все, интересно, ну, тот ваш опыт, который вы знаете, вы будем применять, будем когда можете это оставить контакты, общаться, там будут возникать какие-то вопросы, или помощь какую-то, ну, что-то подсказать. Спасибо. Я вам тоже хочу сказать большое спасибо, что вы уделили нам время. Спасибо, что вы свой опыт смогли это видеть в виде фотофактов. И вообще любые действия должны подтверждаться либо положительным, либо отрицательным результатом. И это должно быть наглядно. Любое, любой, момент должен быть нагляден. Как положительный, так и отрицательный. Вам большое спасибо. Я думаю, что вы в будущем хотели еще рассказать. Ну, я настолько активно это я... Ну, на что бы вы бы, допустим, чего не хватает, может быть, чего-то в будущем, не разработали программу на будущее. Ну, давайте Хорошо. Хорошо. Спасибо, что все Понравилось съемка, сообщение, диалог. Спасибо, что вы были на съемке. Потом я могу как-то соединиться с вами. Спасибо. Ну, кстати, вот эта банда уже создает общественную организацию, старается. Это общество переселенцев, которые уже созрели до общественной организации, я так думаю. Ну, вот, лично, что я вижу в своей тенденции, немножко перебивая следующего собеседника. Я вижу тенденции, что в будущем создаться такая сеть общественных организаций, которая непосредственно занимается проблемами переселенцев. Как здесь, так и за пределами областей наших, как и фронтовые, и фронтовые, да? И в будущем это будет какая-то большая сила. И в целом тенденции ну, ведут все к Проблемы у всех одинаковые, идеи сходятся. Теперь нужно выработать будет четкий механизм реализации. Вот сейчас вот мы стараемся, но ну, как наша коалиция и ряд других коалиций, теребить правительство по ряду вопросов, больше всего волнуют людей. И чтобы этот процесс не шел на самотеке, мы, как целевая группа, которая заинтересована в этом, стараемся объединять и других людей. И если ваша организация хотят, допустим, присоединиться к коалиции, то, пожалуйста, приглашаем. Но если вы присоединяетесь, то нужно работать. Вот -то тоже такое дело. Нельзя это отмалчиваться, отсиживаться и где-то в стране болеть. Потому что это проблема для всех. У нас, знаете, как я вот еще одну ключевую данную хочу вам дать, чтобы вы знали и понимали в любой организации. Есть два типа членства. Одни принимают участие рублем, другие активными действиями. Может и одной и второй пересекаться. Если вы более ответственный человек, вы и рублем голосуете, и голосуйте. Сейчас, секундочку. Мой друг созрел. Помните, я говорю вы, вот, по поводу и вот она, плагиат в избирательных программах. О, это что-то интересное. Да. И вот процент плагиата в одних и других людей. И вот где не совпадает, видите, больше вот здесь проходит, и где не совпадает. И вот по территории Украины. количество плагиата, видите, Ну, до 50 я вижу. А ты больше он? он даже есть. Да, больше. Вот это будущее электронного правительства. У меня товарищ, который психолог по образованию, такой по-свойски гений, вот такую аналитику он сделал, программку написал, обработал, данные вел, вот так вот выдал для вас. Ой, там же по папке да? Это, это ссылку, если захотите, я скину потом, говорю, это, это будет интересно. интересно да. Мне тоже. Посмотрите, увидите данные для себя и поймите, ну, в чем суть. Мы ну, вот, именно об этом и говорили. Переход. В целом, я доволен, что вы есть здесь и живые то, что вы действительно хотите изменений, а это ну, залог успеха, я об этом всегда говорю. Если есть желание, то знаете, как ну, в чем разница между талантливым и талантливым человеком? Как вы думаете? Для, человека. для ну, самодостаточный, наверное. Да, Абсолютно верно. Это огромное количество тренировок, проб, ошибок, шишек, неудач по пути. И это единственное отличие от талантливого от этого. Если у человека есть ему нужно лишь всего лишь обрасти этим опытом, историями успеха своими, чтобы он мог знать, в чем его отличие от неталантливых. И все. Поэтому вам уже слово передаю. Да. Мне понравилось то, что я утвердилась, что главное сделать, организовать гражданское общество, особенно вот на востоке. Вот если это будет возможно, вот тогда мы сможем очень много достичь. А пока гражданского общества нет, это все с труды Так, Идти в люди, народ общаться, делать опросы, но опыт ваш, людей, конечно, вдохновляет, вот сильный, но таких у нас, по-моему, нет. Я вот, знаете, это как с кошками, вы просто не умеете их обрадовать. Достаточно нашли этих людей в своем окружении, Ну, так вот надо искать, где-то, где-то они, наверное, же есть этот потенциал, его извлекать надо. Для этого надо это вот, раскрутить гражданское общество, вот эту программу. Если Я даже скажу еще больше, надо сделать это модным. Вот, вот такие площадки, вот как открытые пространства, Днепропетровске, ты это, эти... хаты, это пулиция, там и да, участок, вот сейчас там открывается, это как раз те инкубаторы, где эти личности вырастают. Я вот к вот у них довольно частый гость, допустим, в Вильнякате, во многих случаях даже бесплатно лекции читал без грантов, без ничего, просто на личной инициативе, когда проезд на дом. Угу. Что я вот уже как вывод. это та золотая молодежь в хорошем понимании этого слова. Там детей богатых и бедных, они на равных общаются, и у них уже общая история успеха, общая платформа в будущем они могут разойтись по социальному доходу, да, и состоянию, но я уверен, что многие из них могут друг друга в будущем и поддерживать независимо от этого. И это то общество, которое нужно сегодня формировать. Да, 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 да. Я хочу сказать, ну, Сергей, я уже тоже слышал неоднократно, очень здорово человек, который прошел очень большой путь в отличие от этих офисных ребят, которые приезжают нас тут тренировать вот действительно когда человек прошел такой путь ему он видит и главное что я вот всегда когда слушаю я, у меня всегда естественно я к своему я знаю что у каждого накопилось как и решать и вот вот такие встречи не помогают это сделать причем бывает совершенно то, то, то что здесь не обсуждалось но это и тут идеи тут это возможность как бы посмотреть на то что ты делаешь со стороны и очень важный это топот, тем более, если ты ездишь по разным городам и видишь это. Единственное, что недостаток такой, я думаю, меня тут все поддержат. Тут в принципе, вот может кроме дружкарчан, все остальные пришли случайно. В этом и моя вина, потому что объявление, которое я дал в газетах провинции, оно нет. потерялось. Его, оно, я оно же, не я собрать такую публику, это надо... Она, было нет, здесь программа выполнена. Сколько людей, сколько надо, столько пришло. И правильно тут сказать, кстати, больше 15 это действительно было в базах. У нас как раз столько, сколько надо. Но а, проблема как раз в том, что... Вот у нас да вот, теплица и хата это класс. У нас нет в принципе постоянно действующих площадок, Чтобы мы могли взять просто одну тему, да. пришли да, все да, да, да. и взяли вот такого эксперта, который бы нам помог бы. Не обязательно даже иногда приезжать. Перед этим мы набросали какие-то вещи, что мы там должны сделать, как выйти на решение. Да, и, и вот всему вы сами экспертов не видите, потому что в большинстве случаев так и есть. И даже если вы чего-то не знаете, вы все равно эту тему можете поднять, и каждый из вас может подготовиться. Ведь на самом деле, но, так вот, если брать уже мой опыт преподавания, особенно для взрослых, ты можешь не быть специалистом в той сфере, которую ты преподаешь. Но уже когда ты знаешь методы преподавания взрослым, тут самое главное – подводить вас к той цели, которую вы сами хотите. Вот и все. И вы сами принесете эти знания, каждый из вас, кто специалист, мы их проявит. И вот момент модерации вас, а он у вас уже опыт этот, этот момент есть, просто не каждый знает все эти приемы, и ничего страшного, это обрастет. Я, ну, не знаю, может, уже так завершает наш там, диалог. Что хочу сказать? Ну, прежде всего, коммуникация, я уже сказал, я открытый, без проблем в Фейсбуке добавлять, здесь с каждым можем общаться. Ваши идеи я могу поддержать, помочь развить дальше, подискутировать и прийти к какому-то общему мнению. Для вас, я не знаю, как для развития, для развития, прежде всего, в плане тех людей, которые хотят построить хорошее будущее государство, первая книжка, которую я хочу сказать, чтобы вы прочитали 100% все, это Лик Ван Ю, автор. Это премьер-министра Сингапура, который, к сожалению, недавно прошел из жизни. И в интернете, в книжных магазинах, где угодно. Из третьего мира в первый. Кто не прочитал, прочитайте. Из третьего мира в первый. Для вас будет история такого маленького странного государства. Широта понимания этого лидера. Он действительно лидером о том, насколько чекотливые вопросы можно решать абсолютно дипломатическим путем. У него был прекрасный опыт мирного объединения и мирного разъединения без войны. У него был прекрасный опыт удержания обороны страны. У него был прекрасный опыт развития страны. И для вас вы многие ответы в плане государства найдете именно в этой книге. Я, для себя, я, я помню, у меня была мечта, я еще знал, что она ну, в английском варианте вышла, да, но сам еще не являюсь носителем английского языка. И я считаю, что это тоже наша проблема, которую нам нужно всем решать. Потому что, чтобы мы были способными способны, английский язык не И в книжке этот ответ есть, как они шли к этому пути у них многонациональное государство, точно так же у них три народа живут в одной стране, которые между собой немножко конкурировали, которые объединили на Ликван Юг. И как они решали эту проблему? Проблему с английским языком они отложили на 13 лет. На 13 лет отложили. То, чего сделали у нас ошибку. И подожди общество. Но тем не менее. Знаете, как говорят, Умные учатся на чужих ошибках, которые кинули свои. Раз мы уже имеем этот опыт, значит его нужно использовать по благо а нам. Оценить его, переоценить и действовать дальше, оценивать ошибки. Это первая книга, которую я считаю, что обязан каждый из вас почитать. Для тех, кому интересны правые идеи и либертарианство, то есть либеральные идеи, есть такой второй автор. Ее зовут Айн Рен. Кто не слышал, это иммигрантка из Санкт-Петербурга, еврейская девушка, которая эмигрировала в свое время в Соединенные Штаты Америки и стала идеологом либертарианского движения. Это ультраправое движение, где в чистейшем виде либерализм. Может, многие из вас не поддержат эти идеи, но для того, чтобы вы понимали, к чему идеальная картина бытия стремятся все развитые страны. Это именно это И книжка называется «Талант расправил плечи». Она довольно емкая. «Талант расправил плечи». Она довольно емкая. Но идеи там шикарные. И вам для разрядки ваших мозгов, чтобы у вас переключилось внимание с сегодняшнего дня на то, на что может переключиться завтра, вы увидите ошибки там в этой книге наших предыдущих президентов и нынешних может быть и сможете переоценить сегодняшнюю реальность по-другому вот допустим вот в нашей хроматорской группе есть такой молодой хлопчик вадим чечевина хороший хроматы хлопчина он у нас э, в ЦПСА на нашем высшей политической школе, на нашем проекте сейчас участвует в данный момент как раз, они находится в Иванов-Луковской области на семинаре. Но вот он уже Лик прочитал. А сейчас он читает, по-моему, Атланта как раз. Но это вот, как по мне, это две книжки, которые будут менять ваши мировоззрения. Абсолютно, у всех. Поэтому рекомендую, если интересно, потом мы можем такой дискуссионный клуб построить в будущем обсудить, а, да, насколько они повлияли на вас. Значит, еще одна такая просьба, да. я не знаю, как это объяснить. Ну, я, наверное, здесь самый старший из вас по возрасту. В 68 году, когда я с вами на одном из мероприятий, значит, День Советского Союза, и на в стадиона не экономист. Руководитель мероприятия поднял высших офицеров, которые сидели на трибуне, и объявил домашний арест. Сейчас в нашем городе находится база одной из воинских частей. Каждый день в 6 часов утра в Украины. Если мы посмотрим наши украинские телеканалы, ни на одном из телеканалов нет. В том числе и на телеканале